Сейчас я хочу представить вам Альгирдаса Эндриукайтиса. Это бывший член Сейма, сигнатор акта независимости Литовской Республики. И кроме того, он уже 30 лет занимается чеченскими делами. В 1992 году, будучи членом Сейма, Альгирдас Эндриукайтис организовал группу депутатов по поддержке независимости Чеченской Республики. И с тех пор он занят нашими делами. Кроме того, он является генеральным секретарем международной группы парламентариев по проблемам Чечении. Вам слово, уважаемый господин Альгирдас. Сейчас я вас покажу всем. Ночи Элиду. Если поняли, что я на таком языке говорю. Ну, этот договор, и здесь было объявлено, я тоже подчеркну, что написано соблюдение международного права. Значит, чеченцы не то, что там сделали какой-то бунт, там переворот или как, но они действовали по всем миром используемым правовым нормам. И эта основа лежит, несмотря на то, что там, может, ратифицировали, не ратифицировали или отменили, но документ как такой существует. И значимость этой войны подчеркивается. Вот я приведу примеры. В каждый год в мире с 1993 года указывается самое главное событие в мире. Вот что 1995 год, война в Чечении. 1996 год, конец войны в Чечении. 1999 год, война в Чечении, последняя. Ну, другие там события, там уход из жизни папы II и так далее, и все прочее. Значит, в мире ваше положение установлено. Вы не являетесь какой-то загадкой или неизвестностью. Поэтому сегодня для вас в таком мире, конечно, который является несовершенным, потому что до Украины дошли, потому что это было допущены шаги упущения и ошибки, имея в виду в строгом отношении для России соблюдения права, так как своего внутреннего, так и международного. Поэтому сейчас ваша работа в экзиле тоже декларируется и узнается, и является гарантом, что придет время, когда ваш вопрос будет на повестке дня тоже первым значением. Сейчас можно учесть и то, что мировое сообщество не является одинаковым. Всякое там бывает. Всяких политиков, и умных, и неумных, но Украина стала каким-то прогнозом, что ждет дальше, если мир будет сохранять такие свои принципы неясные. Поэтому для вашего существования экзиля важно, чтобы было в мире постоянно известно. Я
слышал, что у вас намеревается делать конференцию. Желательно, чтобы было время от времени сделано ваши какие декларации, заявления по поводу своей независимости, чтобы о вас не было забвения в мире. Ну, вопрос сложный в том смысле, что Украина очень много может изменить, и в таком плане выход вас, как сказать, на солнечный берег может и проявиться. Поэтому ваши документы, ваши намерения, ваши оценки время от времени просто может и регулярно явилось знаком не только для европейского и мирового сообщества, но и для ваших людей в Чечении, для которых каждое слово имеет значимость. Я могу вспомнить, когда Литва была в оккупации России, заявления, документы, декларации литовского общества за рубежом для нас было воспринимаемое очень хорошо и желательно. Есть такой документ, у вас уже разговор идет о крупном таком документе, масштабе историческом, который у вас можно подготовить, потому что у вас есть достаточно интеллектуальных своих сил. Можно использовать и из других стран людей, которые вам помогают, но вы вполне имеете свои умные и исторические, политические оценки, которые должно бы время от времени появляться. Ну, в России, конечно, сейчас я не знаю, как определить это положение и путинское право, но голоса оттуда тоже идет такие. Я в конце хотел вам процитировать. В 2000 году Россия приняла новый гимн. Россия – священная наша держава, и Россия – любимая наша страна. И вот в другой газете, в газете «Известия», не то что-то, я одну строку привел этого автора, который написал вот об этом новом гимне. «Распался навеки союз нерушимый, стоит на распутье Великая Русь, но долго ли будет она неделимой, я этого вам предсказать не берусь». Вот такие критические мотивы в российской прессе тоже появляются, хотя там страшная цензура есть. И поэтому для вашего дела и для вашей декларации о ваших исторических нуждах, то есть о независимости, о государственности, время от времени мы желаем услышать, желая для вас успехов и, если что сможем, и свою руку, и хотя бы один палец к этому приложим. Спасибо. Ačiū Jums.
Спасибо большое Альгердасу Андрюкайтису за такое интересное включение в свое выступление. Наверное, вам уже известно, что позавчера Литовский Сейм принял резолюцию, в которой ясно указал, что Россия является террористическим государством. И теперь в Сенат Соединенных Штатов Америки также подан проект резолюции. Он, кстати, довольно большой текст. Эта резолюция, пока она еще не принята, но обсуждается, где в 4 местах, во всяком случае, я нашла, упоминается слово «Чечня». Так что наши беды тоже, как видите, вспоминаются в Соединенных Штатах Америки. Когда Сенат примет эту резолюцию, я думаю, что это будет большое достижение для всего мира. Теперь я хотела бы дать слово гостю из воюющей Украины. Мы все поддерживаем Украину. Мы все разными способами помогаем украинскому народу выстоять в этой жестокой войне. Юрий Шулипа. К сожалению, я не знакома с вами, поэтому не знаю. Представьтесь, пожалуйста, и расскажите о себе и что бы вы хотели нам сообщить. Вы слышите меня? Да, я вас прекрасно слышу. Добрый день. Всех еще раз приветствую. Я в Киеве, значит, занимаю должность, у меня общественная должность, директор международной ассоциации Института национальной политики. Ну, а чем, собственно говоря, моя организация занимается, думаю, вот вы сейчас просто по ходу моего выступления все узнаете. Я, на самом деле, знакомлюсь с регламентом, у вас 15 минут, там от 10 до 15 минут времени на выступление, но я вот постараюсь примерно в 10 минут, может быть, даже меньше, примерно, да, в 10 минут уложиться для того, чтобы не отнимать время у остальных участников нашей конференции. Ну, давайте я сначала начну с предмета сегодняшнего обсуждения. Это, я считаю, великолепный договор, который был заключен в 1997 году между Чеченской Республикой Ичкерия и Российской Федерацией. Что в нем главное? То, что фактически заключив подобный договор, Российская Федерация де-факто признала Чеченскую Республику Ичкерия равноправным, независимым и самостоятельным государством. Очень важное юридическое действие, ну и политическое в том числе, ну и да, и историческое, обязательно можно об этом упомянуть. И даже, кстати, сам Ельцин сказал, что этот договор положил точку, точнее поставил точку в 400-летней войне между Россией, ну, исторически имеется в виду, там, Советским Союзом, вот, этой самой новорощенной Российской Федерацией, между, значит, Чеченской Республикой Ичкерия. Вот. Ну, в принципе, это действительно объективно и абсолютно правильно. Вот. Но я бы, знаете, все-таки хотел бы посмотреть, обратить ваше внимание на проблему российского фашизма, рашизма намного шире, чем это представляется. Нужно понимать, откуда идут корни этого рашизма. Корни этого рашизма, они исторические, потому что, ну, понятно, что Российская империя еще тогда, начиная с Ивана Грозного, под прикрытием, под легендой, собирания так называемых земель русских, вела войны, колонизировала абсолютно преступным рейдерским путем, захватывала чужие территории, колонизировала этих народов, обращали их в русские, делали совершали в отношении их страшнейшие акты геноцида и этноцида и так далее. И вот, значит, 2 реперные точки этого зла, где оно осталось без внимания. Ну, первое, это большевистский переворот в 1917 году. Мировое сообщество сделало первый шаг, то, что признало легитимное существование Советского Союза, который возник после Российской империи как государство, начало с ним вообще какие-либо отношения. Вторая точка – это Ялта, весна 1945 года, Ялтинский
сговор, когда Сталин наравне с Рузвельтом и Черчиллем обсуждали будущий передел мира, и таким образом преступления Советского Союза, преступления красного фашизма не были осуждены на Международном уголовном трибунале наравне с преступлениями гитлеровского режима, что в дальнейшем создало рецидив этого фашизма, и в 1946 по 1992 год Советский Союз начал по окончанию Второй мировой войны и Первой, кстати, это войны, которые были значит, развязаны исторически по инициативе Российской империи, потом Вторая мировая война была развязана по инициативе Советского Союза. Я вот не так давно, по-моему, вчера, я просто очень много пишу различных статей и материалов. Вот я провел очень четкую в своих работах историческую аналогию о том, что Путин до 24 февраля 2022 года это Сталин, который был до 22 июня 1941 года. Вот в свое время, как Сталин делал Гитлера, был союзником этого режима, торговал с ним, деды зиговали, с линейкой в руках делили Европу, захватывали Польшу. Вот, собственно говоря, и Путин также фактически за 22 года его непрерывного управления, ну, понятно, мы не будем сейчас Медведева обсуждать, потому что Димка Медведимка был просто формальным президентом прокладкой, и он никакой роли абсолютно не играл. Все войны, в том числе в Грузии, развязывал Путин. А Путин накачивал деньгами Запад, обеспечивал газозависимость, точнее газо- и энергозависимость, нефтезависимость от России, создавал агентуры, пятые колонны на Западе. Фактически он делал то, чем занимался Гитлер перед началом Второй мировой войны, и, собственно говоря, Сталин уже вот тогда, когда сотрудничал с Гитлером. Ну и третье упущение, которое совершило международное сообщество, это по окончанию Третьей мировой холодной войны, тогда, когда были заключены в Вашингтоне между президентом США Клинтоном и уже президентом нового возникшего субъекта международного права после развалившегося совка Российской Федерации Борисом Ельциным, Кэмп-Дэвидские соглашения о новых отношениях. То есть, смотрите, вместо того, чтобы осудить преступления СССР, признать советскую оккупацию преступной, в том числе в Украине. Но то, что страны Балтии признали советскую оккупацию преступной, это они просто сделали то, что должны были сделать, назвали вещи своими именами. Но советскую оккупацию, преступления советского режима не были осуждены ни в Украине, ни в Грузии, ни в других странах. Имеется в виду юридически, не было юридического суда. И фактически получается так, что Запад, даже вот после времен Карибского кризиса, то, что СССР поставил полмира на грань ядерного уничтожения, абсолютно все преступления советских вождей были просто прощены. И, значит, вот эти, ну, я вам честно скажу, давайте вот этой передачи буду называть вещи своими именами. Я знаю, что чеченцы, они люди такие же, как вот мы, украинцы, они правдивы, они любят правду и вечно называть своими именами. То, что западные политики, эксперты, которые их обслуживали, они просто были абсолютными профанами, они не учитывали и не понимали тот объем зла, ту степень зла, которую представляла даже вновь образовавшаяся Российская Федерация после распада Советского Союза. Потому что постсоветское пространство, оно все кишит беззаконием, безнаказанностью и преступлениями сильных. У кого в России есть власть, тот считается сильным, неподкупным и так далее. Но Запад это вообще не понимал, и они выдвинули глупейшую формулу, которую в свое время Фукуяма поддерживал, прочие их, так сказать, мыслители о том, что рыночные отношения все сгладят, и теперь рыночная экономика, будет бизнес, и Россия будет такой же страной, собственно говоря, как Запад. То есть они не понимали экзистенциальную вот эту природу фашизма и, значит, российского фашизма. И соответственно, 20 февраля 2014 года Путин начал Четвертую мировую гибридную войну против коллективного Запада, что, собственно говоря, зафиксировано ведомственными медалями Министерства обороны России за так называемое в кавычках возвращение Крыма. Вот вам, пожалуйста, Чеченскую республику Ичкерия и Запад и цивилизованное сообщество прореагировало в ваше горе и вашу трагедию.
На Грузию тоже закрыли глаза на оккупацию и Абхазии, и Южной Осетии, вот, и на вот эту тоже войну. На Сирию тоже де-факто мировое сообщество закрыло глаза. Путин использовал в Сирии химическое оружие, которое запрещено нормой международного права, международной конвенции, которую подписала Россия. Вот, она взяла на себя обязательство уничтожить имеющееся химическое оружие. Но на самом деле оно использовало, как только значит, международное сообщество в Совете Безопасности ООН резолюцию, значит, о наложении санкций на Россию за использование химического оружия, Россия тоже, пользуясь правом вето, хотя и вот коллеги, кто знакомыми с публикациями знает, я писал и везде повторяю, что Россия неправомерно даже и титул Организации Объединенных Наций имеет, постоянный член Совета Безопасности с правом вето. Вот. И вообще Россия не является, даже с точки зрения международного права, членом Организации Объединенных Наций. Там в уставе Организации Объединенных Наций идет речь о Советском Союзе. По такой стране. России в ООН вообще нет и не должно быть присутствовать. Ну и что мы на самом деле должны делать сейчас? То есть, смотрите, сейчас все зависит от Украины. Сейчас судьба будущей Чеченской республики Ичкерия решается на полях сражений на Донбассе и значит, в Херсоне, на Донбассе, под Харьковом. Вот здесь, в Украине, где я сейчас нахожусь, вот вы правильно сказали, что я нахожусь в воюющем Киеве, да, сейчас значит, судьба решается здесь. Я, в общем-то, по одному моему направлению занимаюсь стратегической разведкой будущего. Вот что значит стратегическая разведка будущего? Это не какая-то, это не шпионаж, это не там то, чем там спецслужбы занимаются. Хотя мы тоже должны, как юристы, это знать. Но задача тех специалистов, которые занимаются стратегической разведкой будущего, их задача прощупать будущее, сформулировать его, смоделировать и приблизить именно то будущее, которое нужно нам и которое будет соответствовать нашим национальным интересам, международному праву, миру, безопасности, нашим национальным интересам. Вот это будущее мы должны сформулировать. Так вот, я повторюсь еще раз, что сейчас будущее Чеченской республики Ичкерия решается на полях сражений в Украине. Я считаю, что, конечно, мы в этой битве победим российско-фашистских захватчиков, потому что Путин уже стратегически проиграл эту войну на стратегическом уровне. Он ее уже проигрывает и на тактическом уровне. И даже исходя из контекста речи Путина, я проанализировал на его победобесие, это было самое пораженческое победобесие. То есть это было не победобесие победы, а победобесие поражений. И я понял, что Путин уже одержал данные виды поражения хотя бы из анализа его двух нарративов. Первый нарратив, что типа, ну, мол, нас заставили это сделать, то есть напасть на Украину, но фактически это он уже готовил свои оправдательные речи на грядущем над ним Международном уголовном трибунале. И вторая речь о том, что он признал де-факто большие потери российско-фашистских захватчиков в Украине, о том, что сказав, что органы государственной власти позаботятся о семьях погибших, там почтили они, по-моему, минуты памяти этих самых своих российско-фашистских захватчиков. Вот. И теперь смотрите, что важно понимать, что российская агрессия в широком смысле и против Украины, и Грузии, и даже Чеченской республики Ичкерия. Да, я, кстати, в своих работах, у меня предпоследняя вышла монография, там на 500 страниц, называется «Как Путин убивает за рубежом». Я в этой работе указываю о том, что юридически российско-чеченская война до сих пор идет, она не окончена. Вот. И поэтому, значит, все эти войны на постсоветском пространстве, и не только, и в Сирии, на которой идет война, окончатся только после вступления в силу обвинительного, точнее, после вступления в силу приговора Международного уголовного суда, естественно, обвинительного в отношении Путина, его чекистско-фашистской ПГ, российско-фашистских захватчиков по факту развязывания ими, планирования развязывания ведения войны в Украине, в Грузии, в Чеченской республике Ичкерия. Иного не дано. Нет и не может быть. И сразу я обращаю ваше внимание о том, что в мире
в тех странах, где восторжествовало международное уголовное правосудие, будь то Германия, бывшая Югославия, Руанда, Ирак, войны не происходят. То есть вот опять-таки формулируя будущее, да, к чему нам нужно всем стремиться? К двум факторам. Да, то есть вот я призываю, значит, и чеченскую диаспору за рубежом, и всех своих знакомых, там, кто в свое время выехал из Москвы, находится сейчас в странах коллективного Запада. Нам всем нужно сейчас объединиться для решения российского вопроса. Для того, чтобы решить раз и навсегда вопрос российским фашизмом. Потому что борьба с путинизмом – это общее дело. Это дело не только украинцев, чеченцев, там, тех россиян, которые себя считают антипутинскими, выехали, там, грузин и прочих народов. Да, это дело, собственно говоря, всего человечества. Вот, потому что, смотрите, путинский режим для мира и безопасности сейчас это самая главная угроза. Потому что, смотрите, не будет путинизма и России, то тогда, соответственно, не будет никаких ни Хамазов, ни Хезболлы, не будут вести войны там, против Израиля. На Ближнем Востоке сразу же все уменьшатся эти самые конфликты. Вот. В Афганистане тоже, соответственно, не будет никаких террористических актов, потому что Россия и Афганистан не связаны друг с другом наркотрафиком. Потому что и Талибан, Россия их поддерживает. Да. И какой должен быть суд над Путиным и его чекистско-фашистской бандой? Конечно, нужен международный трибунал, нужен специальный международный трибунал по бывшему СССР. У нас исторический прецедент есть. Международный уголовный трибунал по бывшей Югославии. Вот если вы хотите просто более подробнее ознакомиться, на сайте крупнейшего русскоязычного издания Кипрус Daily News 12 апреля этого года вышла моя публикация под названием «Какой международный уголовный суд должен судить Путина и российских фашистских захватчиков за преступления в Украине». Вот можете потом загуглить, набрать эти фразы в интернете, я больше не буду об этой статье говорить, и посмотрите. Там еще, кстати, вот также идет речь и о Грузии, и о Чеченской республике Ичкерия, потому что как раз-таки на этом трибунале можно осудить те преступления, ту безнаказанность, которые совершили российские фашистские захватчики. Тем более, насколько мне известно, тогда ряд адвокатских образований, правозащитные организации, мемориал, которые сейчас запретили в России, они вам помогли, собрали, ну, может быть, и недостаточную, но вот для Международного уголовного суда достаточную доказательственную базу. Вот. Но просто мы видим, что постоянно действующий Международный уголовный суд в Гаге, он, к величайшему сожалению, не справляется со своими обязанностями. Но вот сейчас у Украины, и опять-таки, вот, благодаря Украине, ее партнерам, Соединенным Штатам Америки, странам Европейского Союза, имеются все возможности для того, чтобы созвать срочную, специальную чрезвычайную сессию Генеральной Ассамблеи ООН и 2/3 голосов преодолеть право вето в России, учредить как раз таки подобного рода международный уголовный трибунал по бывшему СССР. И у нас уже тоже доказательств более чем достаточно для того, чтобы выдать ордер на арест Путина, чтобы уже потом чекистско-фашистскую Россию международное сообщество могло окончательно задушить санкциями. Ну и поэтому я, собственно говоря, предлагаю нам всем объединиться, проводить сейчас акции в Европе, в Соединенных Штатах Америки, требуют, чтобы как можно больше предоставляли Украине вооружений. Как можно больше, любых вооружений. Все, что тут нам не поставляется, это отлично. Вот сейчас, смотрите, слава богу, да, страны коллективного Запада наконец-то проснулись, стали нас поставлять вооружение. Но пока что его недостаточно для нашей великой, решающей и общей победы. Это первое. И второе, конечно же, вот давайте еще объединим все наши усилия и поработаем для того, чтобы международное уголовное правосудие над Путиным и его чекистско-фашистской бандой состоялось. Потому что мы таким образом создадим важнейший прецедент, исторический прецедент, неповторения совершения преступлений российского фашизма. То есть вот этот международный уголовный трибунал, он раз и навсегда в историческом плане положит конец преступления расизма, то есть российского фашизма. Почему? Потому что вот подобного рода международные трибуналы – это еще и суды истории. Вот. И поэтому давайте объединимся и просто поработаем на этот суд. Все, спасибо. Закончим.
Спасибо. Спасибо большое, уважаемый Юрий, за ваш интересный рассказ, информативный очень. Ну, что можем, будем делать. Теперь я хочу предоставить слово легендарному человеку Борису Стамахину. К счастью, теперь он уже в безопасности находится в Украине, если так можно сказать. Да, И... я в Украине. Борис, дорогой, Борис, Да. дорогой, я просто 1 минуту, чтобы вас не прерывать, относительно того, что сейчас Юра сказал. Абсолютно правильно, очень точно. Я как раз Мираб здесь присутствует. Я думаю, что какую бы позицию сегодня Грузия, политическое руководство Грузии не занимало по отношению к этому конфликту, но народ Грузии абсолютно солидарен с украинцами и с теми людьми, с народами, которые подверглись геноциду со стороны Российской империи, с российских фашистов, потому что Грузия сама страдала и страдает, и продолжает страдать от них. Поэтому и фигуранты, вот, совершившие преступления, Юра, почему мы должны в одном комплексе все эти вопросы рассматривать, фигуранты одни и те же. 58-я армия, которая бесчинствовала в Чечне, она же была в Грузии, она же сейчас находится в Украине. И фигуранты, если лично говорить, начиная с Путина, с Герасимова, Дворникова и всех других военных генералов, которые вовлечены вот в войну в Украине, это все люди, которые воспитывались и прошли, Путин провел их через чеченскую, грузинскую кровь. И сегодня они орудуют там. И поэтому рассмотрение или привлечение их к ответственности сегодня должно быть одним судом, это может делаться. И чеченцы, и грузины, и все другие, кого мы сейчас не знаем, и татары, они должны участвовать в этом процессе. И я уверен, что в этом случае оно поставит окончательную точку, и это будет являться назиданием для других, если кто-нибудь еще найдется в мире пойти по следам Путина. Вот эти националисты, которых Путин и путинизм взбудоражил даже в Европе, в европейских странах, они должны понимать, что вот зло будет наказано. И они должны быть точно так же привлечены к этой ответственности, пусть к моральному осуждению, за то, что они сегодня солидаризируются с Путиным и с тем, что он делает. За что? За деньги. For example, к примеру, Ле Пен, она получает деньги, и она же начинает говорить и оправдывать политику Путина. Те же находятся в Венгрии или в Австрии. Есть силы, определенные силы в этой же Германии, которые сегодня, пусть они это делают не так публично, официально, как они делали год назад, но они всячески и даже сегодня продолжают поддерживать Путина. Поэтому все должны понимать, что больше вот то, что тогда было сказано на Нюрнбергском процессе, никогда снова, что это не повторится, оно должно закрепиться в умах у всех, не только у русистов, но и у европейских расистов, которые сегодня подчеркивают и поддерживают Путина. И мы все общими усилиями, используя вот все тот факт, что происходит в Украине, мы можем это сделать. Самостоятельно ни грузины, ни чеченцы это не могли делать. Но сегодня так получилось, что весь мир обратил внимание на Украину и на эту трагедию. И сегодня благодаря вот этим, пусть это будет не так, конечно, очень жалко жертвы, которые там есть, но поэтому то, что мы сегодня должны солидизироваться с Украиной, это абсолютный факт, и мы вместе должны двигаться в этом направлении. Я всецело поддерживаю, Юра, и мы будем работать в этом ключе. И с грузинами, и с татарами, и с чеченцами, и с украинцами. Именно для того, чтобы привлечь к ответственности не только Путина, но даже тех, кто ему сегодня сочувствует или поддерживает его. Амнет, я закончил. Борис, я очень извиняюсь. Спасибо, Ничего. спасибо за нашу и вашу свободу. Да. Спасибо. Борис, уважаемый Борис. Слышно меня, да? Да. Да. Я хотел сказать, что, конечно, заключение 25 лет назад мирного договора между Российской Федерацией и Чеченской Республикой Ичкерия – это крупнейшее историческое событие. И, как здесь уже было сказано, сам договор выдающийся по своему содержанию. Но
это событие, заключение этого договора, стало лишь следствием еще более крупного исторического события, а именно победы чеченцев в Первой русско-чеченской войне, взятие ими Грозного в августе 1996 года. Я хорошо помню, какой это было неожиданностью, каким это шоком было для России, какая паника поднялась, как панически писали об этом захвате Грозного в русских СМИ, как телевидение снимало эти репортажи. Это все было, так сказать, потрясающий совершенно эффект произвело. Вот именно тогда, впервые в новейшей истории, чеченцы доказали всему миру, что якобы великую, могучую и непобедимую, в кавычках, Россию можно победить. Причем победить, не имея ни авиации, ни танков, ни артиллерии, победить в основном старыми советскими автоматами Калашникова, гранатометами и ПЗРК. Это была исключительная по своему значению победа, которая навсегда будет вписана в историю чеченского народа как одна из самых славных страниц этой истории. К сожалению, как всем известно, договор с русскими не стоит той бумаги, на которой он написан. Русская солдатня уже в 1996 году, уходя из Чечни, открыто говорила, что они, мол, еще вернутся. Лишь тогда обещали. То же самое неофициально говорили и деятели кремлевской администрации. Шамиль Басаев в одном из своих интервью 2005 года цитирует сначала Лукина, который в Хасавюрте после заключения договора сказал: «Ничего, мы лет через 5 окрепнем и покажем вам». А потом Степашина, сказавшего, что они за 3 года между двумя войнами подготовили 40 тысяч своих агентов в Чечне. Попытка реванша империи за ее поражение была неизбежна. И как только чекисты в 1999 году оказались у власти в лице Путина, тогда еще бывшего только премьер-министром, только назначенного, были устроены взрывы домов в Москве, чтобы взвинтить общественное мнение России до истерики и паники. И российские танки снова подперли на Ичкерию. Сейчас мы видим, как то же самое происходит с Украиной. Москали напали на Украину под шумок украинской революции достоинства, смены власти в 2014 году, когда, так сказать, не было адекватной возможности, так сказать, быстро среагировать и ответить на них. Москали смогли захватить Крым и часть Донбасса в 2014 году. Но со многих территорий Донбасса все-таки их тогда удалось выбить. Прошло 8 лет, и вот они напали опять в феврале 2022 года. Хотя между Россией и Украиной в 1998 году был заключен договор о дружбе. Это не был договор о мире и не был результат победы над москальскими оккупантами, как договор Чеченской Республики Ичкерия с Россией 25 лет назад. Но он точно так же продемонстрировал, что любой договор с Россией не стоит той бумаги, на которой он написан. И что эта варварская кровожадная империя не может существовать без агрессии и попыток захватить земли своих соседей. Это, собственно говоря, самая суть вот этой исторической государственности российской. Это захваты чужих земель и уничтожение чужих народов. К счастью, украинцев сейчас активно поддерживает Запад. Это как бы большое преимущество. А чеченцев Запад, по сути, предал. Причем дважды. В 1994 году и в 1999. Согласившись с формулой, что Чечня – это внутреннее дело России. После того, как Чечню совершенно незаконно и без всяких к тому оснований вписали в Российскую Конституцию в 1993 году. А в 2000 году, может быть, не все это знают, но в 2000 году общее кредо тогдашнего Запада на тот момент, на начало Второй войны, вот общее кредо тогдашнего Запада в отношении Чечни невольно сформулировал Адам Михник, один из крупных деятелей польской солидарности. Критикуя Йорга Хайдера и его партию «Свободы», победившую тогда на местных выборах в Австрии, он в статье по этому поводу, Михник мимоходом замечает: конечно, путинские генералы творят ужасные вещи в Чечне, но с Путиным мы не можем разговаривать так, как с Хайдером. У Путина ядерное оружие. То есть совершенно открыто, цинично сформулировал. Сейчас мир подошел к исторической черте, за которой распад России вследствие поражения в войне с Украиной. А поражение это неизбежно. И после него режим Путина, развязавший войну, не имеет шансов удержаться у власти. Россия – это целиком искусственное образование, лоскутная империя, сшитая штыком. Она органически склонна к распаду. В 20 веке она распадалась дважды, как только ослабевали московские имперские вожжи.
Она держится исключительно на чекистском полицейском терроре, на ФСБ, на центрах и тому подобных структурах, на уголовной статье 280 прим. 1, по которой до 5 лет лагерей положено просто за разговоры о возможности для какой-то территории отделиться от РФ. Естественно, все разговоры, они по умолчанию называют призывами. Но надо понимать, что это никакие не призывы, это просто какое-то публичное обсуждение темы. За это полагается до 5 лет лагерей в России. И я не только надеюсь, но ни одной минуты я не сомневаюсь, что распад этой империи зла позволит чеченскому народу восстановить свое государство, Чеченскую республику Ичкерия, и покончить с властью и с террором кремлевских марионеток типа Кадырова и наказать всех сатрапов и халуев Путина в Чечне, кто не успеет сбежать. Сейчас Россия слабеет с каждым днем. Украинцы на фронте успешно перемалывают ее армию, воевать ей, по сути, уже неким. Кадыровцев, кстати, тоже частично утилизировали там в Украине, и они ясно показали, что воевать с реальным противником они не способны, что они могут быть только карателями и стоять в заградотрядах. Именно сейчас время открывать второй фронт, время всем оккупированным и колонизированным Москвой за столетия народом поднимать восстание, гнать оккупантов со своей земли, провозглашать независимость и брать свою судьбу в свои собственные руки. Чеченский народ еще в прошлом веке показал всем покоренным народам империи ярчайший пример, как надо воевать за свою свободу и отстаивать ее. Я очень надеюсь, что именно Ичкерии и Кавказу в целом крах империи принесет свободу в самую первую очередь. Кавказские народы своими колоссальными жертвами в последней войне и своей борьбой это заслужили больше, чем кто-либо другой. Смерть России!